Ваш ребенок часто болеет ОРВИ? У детей верхние дыхательные пути – это мишень для болезни. Ребенок мучается кашлем, который иногда может не проходить месяцами. Вот отличное народное средство. Я доктор Василишин. Здесь о здоровье без таблеток. Подписывайтесь. Возьмите 15 грамм высушенного и мелко нарезанного корня алтея. Залейте его половиной литра холодной воды. Дайте настояться сутки. Давайте по десертной ложке 4-5 раз в день, и кашель перестанет мучить.